Периодический кашель – это нормальное явление. Вместе с ним наш организм очищает легкие от чужеродных частичек и выделений, которые способны вызвать инфекцию. Совсем другое дело, когда кашель становится хроническим. Он изматывает физически, мешает спать, вызывает головокружение, хрипы и даже недержание мочи, особенно у женщин. Давайте рассмотрим, откуда берется это неприятное явление и что с ним можно сделать. У длительного кашля существует несколько причин. Гастроэзофагиальный или кислотный рефлюкс. Заброс кислоты из желудка на заднюю стенку глотки и в гортань, что провоцирует кашлевой рефлекс, раздражение слизистой глотки и гортани. Многие люди с хроническим кашлем страдают от изжоги или кислого привкуса во рту именно из-за гастроэзофагиального рефлюкса. Лечение кашля, причиной которого является рефлюкс, должно в первую очередь основываться на изменениях образа жизни. Специалисты рекомендуют избегать продуктов, которые усиливают кислотный рефлюкс, жирной и острой пищи, газировок, шоколада, кислых соков, чеснока, помидор и цитрусовых. Также нужно ограничивать употребление алкоголя. Не кушать за 2-3 часа до сна. Спать с приподнятой на 15-20 см верхней частью тела. Похудеть, если есть лишние килограммы. Бросить курить. Аллергическая реакция на препараты от давления. Так называемые ингибиторы ангиотензин превращающего фермента. Прием этих препаратов, которые часто назначаются для лечения гипертонии, вызывает продолжительный сухой кашель у 20% больных. У многих пациентов переход на другое лекарство улучшает ситуацию в течение 1-2 недель. Синдром постназального затекания. Когда у человека имеется вазомоторный ринит, то есть обильное отделяемое из носа, которое стекает по задней стенке глотки и раздражает слизистую глотки и гортани. Эти выделения могут раздражать слизистую оболочку горла и провоцировать кашель. Чаще всего постназальный синдром встречается у людей, которые постоянно простывают, а также у аллергиков, больных ринитом или синуситом. Некоторые люди сталкиваются с так называемым тихим постназальным синдромом. В этом случае единственной жалобой является постоянное покашливание. Если вас мучает хронический кашель, не стоит ждать, пока появятся перечисленные симптомы. Лучше обратиться к доктору. Большое спасибо за просмотр.